Тут кровь у нас мальчика поранила на четвертом этаже. Ну, тут было завалено все, уже просто сделали за выходные дни, потому что дождь. Крыша немножко была завалена, то, что делали сами. Здесь всего общежитие, здесь 60 или 61 комната. Одна квартира, которая, окно целое и целые двери. у меня окна вот эти на этой стороне вылетали. Они мне целые, целые кордонки, конечно, побились, а окна целенькие, слава богу. А на той стороне ничего не пробилось. Немножко у меня на кухне тоже закрыты были. Это самое. Так трошки отошло от кирпича вот этого. Потом позабиваем. І все. Мало шансів у людей, які перебувають під завалами з 31 липня на зараз, що живими. Вивезли вже 185 тонн будівельних конструкцій.